Разных сортов по 3. Більше, ширше.
Ну, типа, может, скажете, если компания это да? А вот он. Нас Ильшат Прабу искал, приятно. Харибо! Авторы названия там не 70% авторов. Когда подойдете ко мне? Партию свою создали. Оля, я помчу. Поэтому его называют Восходит значит, что он распространит сияние Луны по всему миру.